Виталий, ну, друзья, говорим про в социальных мереж. Кто они? На думку, уважают а, украинцы? У нас в гостях главный редактор журнала «Новое время» Виталий Сыч. Доброго ранку вам. Доброго ранку. А, Виталий, сегодня в «Новом времени» а, а, журнала «Новое время» в новом, времени, в новом номере а, вышел материал, сейчас мы можем показать обложку, пожалуйста. А, вышел материал о людях, о лидерах мнений в социальных сетях. Вот какие критерии при его составлении учитывались ну, мы сделали на самом деле довольно просто. Мы взяли две самые популярные социальные сети, это Facebook и а, Twitter, так. А, математически сложили, проверили всех людей, которые популярны в обеих сетях и получили вот такой итоговый результат. А, грубо говоря, самые популярные люди по количеству подписчиков, по-английски называется ⁇ фолловеры mm ⁇ -hmm. в двух сетях вместе. Так, вот давайте посмотрим на первую десятку, вы прокомментируете и, собственно говоря, объясните, почему же так тяготеет к ним народ, который живет в интернете. Давайте. Итак, посмотрим. Первое место. Значит, сравниваем 2014-2015 год обязательно потом. Но вот сейчас первое место сегодня кто в рейтинге занимает? Святослав Вакарчук. Так, э, о, о, почему? Ну, Вакарчук, во-первых, очень популярен в Твиттере, он в Фейсбуке не настолько активен. А, ну, Вакарчук это главная селебрити, а, Украина – это главная знаменитость, это рок-звезда, которая известна во всем мире. Uh -huh. Человек пользующийся большим доверием, поэтому здесь, в принципе, без вопросов. Так, дальше идет президент. Как прокомментируете эту мне, позицию? Мне, мне кажется, в прошлом году не было президента в первой пятерке. Uh -huh. Президент, премьер-министр и Михаил Саакашвили теперь это губернатор Одесского. Uh -huh. область, они подтянулись за последний год. В принципе, очень многие люди подписываются на – это тоже своего рода селебрити президент, да? Подписываются, ну может, Подписываются на официальные лица, им интересно знать, что происходит первыми и так далее и тому подобное поэтому это нормально потом идет аваков да. министр внутренних дел он очень активен в социальных сетях угу. он первым сообщает многие эксклюзивные вещи я думаю что почти все журналисты подписаны на него потом семерочка дмитрий тымчук дмитрий тымчук это человек в принципе я бы не назвал его очень популярным человеком в реальной жизни это человек который стал популярным в социальных сетях благодаря о войне в Донбассе угу. и своей организации «Информационное сопротивление», когда он сообщал очень многие вещи, там, эксклюзивные, первым о боевых действиях, и угу. на него подписались очень многие люди. А, Мустафа Нагем, а, народный депутат, журналист в прошлом. Ну, Мустафа человек известный, Безусловно. поэтому он человек первый пост которого в Фейсбуке спровоцировал uh -huh. Майдан, скажем так, да. То есть мне кажется здесь тоже uh -huh. без вопросов. Потом, по-моему, Мустанг, а, человек, а, который э, не не, не Мустафа Наем, Арсен Аваков, да. Аваков, это, он ну, ну понятно, самый активный Тымчук. министр, можно сказать, Тымчук, Виталий Кличко, Григорий э, Мустанг, да. Мустанг это руфер, который повесил да. флаг на крышу. Высотки в Москве. Да, ну и Олег, Ляшко. и Олег Ляшко. Ну я не подписан на Олега Ляшко, скажем так. Но Ляшко тоже популярный политик. Благодаря своей провокационности угу. его читают. О. Вот, ну и, кстати, мы сделали соцопрос среди украинцев, да. кого они считают лидерами соцсетей и кому прислушиваются. Давайте, Давайте посмотрим, посмотрим, а потом обсудим. Тетяна Кисельчук відомий у вузьких колах блогер. Вона культурний оглядач, тож і пише про культуру. Її сторінка у Фейсбук має майже п'ять тисяч підписників. Чаще всього люди реагують і лучше всього, і активніше всього на пости, в котрих очі много все лексики, Ну і такі та актуальної теми. Зокрема, соцмережі Тетяна використовує, аби впливати на аудиторію, щоб допомагати людям. Я ухажу за однією сім'єю несчастные, нещасний, дітроє дітей, молода мать, алкоголічка. І от коли я пишу об этом посты, там ребята, там надо то нужны вещи для беременных, нужны там не знаю, деньги, нужны що то Люди откликаются. люди, яких ми зустріли на вулицях столиці, відзначають, лідери соцмереж мають величезний вплив на суспільство. Я думаю, це зараз є одним з основних засобів впливу. У фейсбуці, зокрема, можна побачити різні думки соціальних науковців, юристів, які дійсно свідомо критикують позиції, які на сьогодні не захищають громадян. Я підписаний на Дениса Казанського, на Юрія Романенка. Поросюк цікавий. Раніше Ярош цікавий. На даний момент я підписана на свого одногрупника. Це Константин Гаджа. А то іноді бувають цікаві такі в нього. Публікації, які можна почитати в принципі, щось дізнатися з цього всього, Ліна Костенко взагалі для мене відкриття було. Я на підписалася підписалась. просто кожен день. У ці пости, і саме соцмережі зараз народжують нових лідерів суспільної думки. Певна редактор блоги TSN.UA Світлана Кузьменко на користь Твіттера, Фейсбуку, ВКонтакті та однокласників, суспільні діячі, політики та навіть зірки полишають власні сайти чи блоги на відомих новинних платформах. Ані получають атетава такої. такую отдачу, такое количество подписчиков и такое влияние, что им просто нет необходимости вести блоги на каких-то сайтах. Охват этой аудитории никак не сравнится. З тим, що може дати якийсь та сайт, усе це доводить, що соцмережі можуть бути не лише інструментом спілкування, а й потужною зброєю. А вона, як показала практика, здатна і вагони столичного фунікулера перефарбувати і почати одну з найдраматичніших революцій в історії сучасної України. и вот, Виталий, скажите, а в чем, вот, правда, вот интересно, это, да, это, да. Это опрос на улицах. Вот то, да. что мы встретили, увидели случайных людей. Какова связь между, вот, собственно говоря, количеством подписчиков у автора и его популярностью в жизни? Ну, знаете, прямой связи нет. Скажем так, если вы популярны в жизни, скорее всего, вы будете популярны и в Фейсбуке, например, или в Твиттере. Угу. Но совсем не обязательно, если у вас много подписчиков в Фейсбуке или в Твиттере, вы не популярный человек. Вы можете быть популярным человеком. Например, скажем, вот Дмитрий Тымчук, упомянутый на да? Он в жизни не популярный человек. Либо Леся Арабес там политик номер человек номер 12 в Фейсбуке. да? Uh -huh. Мне кажется, это даже не политик первой лиги. Но поскольку люди пишут часто много и довольно провокационно, они стали популярными в соцсетях. Ну, вот среди этого всего я могу отметить еще и моего приятеля, и друга Майкла Щура, который, кстати да. говоря, и так был популярен, но после того, как он пошел служить в армию, стал еще популярнее десне, и стал еще популярнее. Он каждый день пишет о том, как кормит, что происходит, ну, а какое, какое да, обучение современных в да. принципе. Ведет, ведет дневник, грубо говоря. В 20 но есть и другое явление есть люди которых нет в соцсетях либо они не очень популярны в соцсетях но в то же время они очень авторитетны например любомир гузер да. вячеслав брюховецкий александр пасхайвер экономист да мирослав попович философ их просто нет в соцсетях либо эти люди там постят раз в неделю что-то и соответственно у них не так много подписчиков Виталий, это не тождественное понятие угу. а каких лично вы блогеров читаете ну вы еще и молодой отец может не только политика и знаете у меня и... у меня на самом деле может не так... заходите на сайт для папочек нет не захожу не успевает. У меня на самом деле не так много людей из первых 50, которые у нас в журнале, у меня много людей, которые работали со мной, работают сейчас. Например, кто-то работал, теперь живет в США или в Канаде, я когда-то работал в американской газете, да. кто-то работает со мной, например, Саша Пасховер либо Ваня Яковина живет в Москве. И они у меня в френд-ленте появляются тоже. Поэтому у меня не так много людей из первых 50. Дело в том, что мне кажется, что многие люди с первой двадцатки. Они не всегда содержательные, они более провокационные, поэтому что происходит в стране я так знаю из лент новостей. Мне не нужно как бы использовать Facebook для того, чтобы просто объясняется, да? Вот если взять опыт западных стран, именно Америку, например, да, там шоу бизнеса, там все, все начинается все с шоу бизнеса. У нас политика, ну хотя с другой стороны и там политические острые моменты, и люди всегда вживлены, можно сказать, в эти процессы. Вы знаете, у нас вот когда ребята составили не только 50 самых популярных людей в соцсетях Украины, но и по пятерке в крупных странах, Германия, Британия Франция. Я не мог поверить. Говорю, проверьте Германию. Не может быть, чтобы, как я называю, Анжелы Меркель не было в топ-5. Проверили, действительно. Нету Ангелы Меркель в топ-5. А почему? Все футболисты. Ну, потому что спокойно люди живут, безопасно. Их не интересует, что пишет Ангела Меркель. Их интересует, что пишет какой-то рэпер, футболист и так далее. В одной лишь стране политика. Вот это самое яркое, что у них происходит. Да, они просто... Их жизнь не зависит от политиков. Они просто... Ребят, посмотрите, на новое время. Вот вийшов рейтинг топ 50 тих людей, котрим довіряють, читают, читають, являются лидерами лідерами социальных сетях. А кстати, кроме всего прочего, я нашо в новому времені така знаті інформаційна зарісовка лідери думок а, січі запорізької січі. Що було б, якби Фейсбук з'явився на 500 років раніше, И кто б был, И капі, капі, і хто би був інтерес і тут хорошому сенсі, гетьманці України Богдан зі новини мельницький клянуся, що гетьманщина буде присягатись до віцяну додому. Та, -та, та там після цього йде якісь ем, заколот між. Цими такими користувачами історичними козака Цюба, відмовляюся вступати до війська запорізького вас, шановне товариство закликаю, не їдіть на січ, ляхи брати наші вірні союзники, і далі и там таке, Слава таке, Богу, таке. Що Фейсбука не було 500 назад. Правда? Правда? що Фейсбук это ж тот же популізм. Всі хочуть понравиться, всі хочуть ну многие хочуть написати те, що буде сприйнято аудиторією. Хорошо, вот ваш перший пост, шуточний, який ви произнесли, буде просигатися на дода, ну це ж теж популізм. Скільки блайков сідав? Собрав би багато. Але популісти не всі. это правда. Это, это правда. Нагадаю, ну, в гостях <laughs> «Сніданку» <laughs> с Димкой <laughs> Судин был голодный редактор <laughs> журнала «Новое время» Виталий Сыч. <laughs> Читайте, будьте обезнанными и далее будет.